Ти результатів виборів, от ми, наприклад, розуміємо, щоб нам пройти в парламент і при 5% відсотковому бар'єрі, нам треба набрати реально 10, бо половину все одно вкрадуть. Хто вкраде? Вони вкрадуть. А чому вони вкрадуть? Бо вони контролюють комісії. Вони так склали закон. Вони так собі підібрали всі норми в цьому законі. Що будуть мати повний контроль, плюс адмінресурс. Тобто ви говорите, що ми залишилися остались часах Сталіна? стані. На сам не хто думаю, так. на сам ділі правило було на каждої пані голосує залі є рецепти лікування. Один из рецептов лечения на тот вопрос, который был ранее поднят, он, он уже подан... Я просто хотел сказать, да. а чему никто не подавал. Он уже подан комиссии. За, за он уже подан комиссии, по что давайте мы тогда бюллетени, голосования, хранить пять лет. За это время, как правило, меняется власть. Приходят люди, и каждый вправе поднять бюллетени, бюллетени и, и, и это? сделать это. Теперь, что касается смены бюллетеней. Вот вы знаете, когда-то в 2004 году при голосовании нас на востоке Украины обвинили в том, что вот были сфальсифицированы голосования тогда по Януковичу. И потом в 2005 году господин Турчинов, будучи тогда руководителем СБУ, Действовал как в лучших традициях КГБ. Они проверили все избирательные участки, допросили всех членов избирательных комиссий, это тысячи людей, каждого допросили, пытались найти хотя бы что-то сфальсифицированное, и ничего не нашли. Поэтому в большей части эта демагогия идет в отношении того, что вот на Западе люди не приезжают, они там голосуют, что на Востоке там люди вбрасываются и так далее. Давайте мы вообще-то с уважением относиться к, тех, к тем людям, которых мы избираем в комиссии. Они избираются от различных политических сил. И мы не делегируем своих представителей ни от Свободы, ни от Бюта, ни от нашей Украины. И если он присутствует в этой комиссии, кто не работал в избирательной комиссии, тот не поймет, а я работал то что-то сфальсифицировать это практически невозможно теперь что касается об административном ресурсе. Об административном ресурсе. Люди считают, что можно сфальсифицировать. Случайно. Я, я, я бы хотел видеть того человека, который, э, имея статью уголовной ответственности за это дело, будет рисковать э, этой вещью. И имея свою семью. Так Вы знаете, способа... наверняка есть. Вы у, нас недавно, у нас выборы проходили у местные советы, одного мэра города просто купили. 50 гривен дали избирателям 15, 15 тысяч. До выборов 50 гривен после выборов. До сих пор уголовное дело. Расследует. И так никто ничего доказать не будет. Весь город говорит о том, что да, это было, а правоохранительные структуры доказать этого ничего не могут. Это уже другая сторона вопроса. Мы сегодня говорим о законе. Давайте мы этот закон сделаем первый шаг. Не обвинительный, когда мы всем бросаем друг друга обвинения. Мне одно, я могу точно так же ответить, хотя иногда воспитание это не позволяет, и я стараюсь это делать мягче. Я говорю о том, что с этим надо что-то делать. А первое, что мы можем сделать, мы можем объединиться вокруг принятия этого документа. И давайте попробуем это сделать. Получится на 100%, не уверен. Но если мы пойдем в эту сторону, значит, получится. А раз у нас получится, и у нас появится доверие друг к другу, значит, появится у людей доверие к нам. А если появится у людей доверие к своему государству, значит, нам не надо будет господин Тышер здесь, чтобы нас учил, как надо жить. А мы сами будем жить так, как положено.